Ваша собака кашляет, и вы не знаете, чем помочь? Подписывайтесь на канал, здесь много полезного, сейчас расскажу. Есть два продукта, которые есть практически на любой кухне. Первый это лимон и второй это мед. Возьмите 1 столовую ложку меда, 1 столовую ложку кипяченой воды комнатной температуры и 1 чайную ложку лимонного сока. Тщательно перемешайте и выпаивайте питомцу. Дозировка 1 чайная ложка на 10 кг массы животного 2-4 раза в день. Если у вашего питомца коллапс трахеи или питомниковый кашель, это значительно улучшит его состояние.